Охренеть, охренеть. Я это все записал только на одну камеру. Во, кайф, кайф, кайф. Друзья, всем привет! И это Дайджест. Постоянные зрители моего канала знают, что я всегда рассказываю все как есть. Настолько, что иногда приходится удалять некоторые видео, а кое-кто из моих друзей при любой удобной возможности мне потом еще об этом и напоминает. Так что начну этот выпуск с того, что расскажу, так скажем, немного о закулисье этого канала и поделюсь некоторыми своими мыслями. А кому это не интересно, по тайм-кодам могут переместиться сразу к делу. А пока вот к чему я пришел. На данный момент я решил, что это последний выпуск дайджеста в таком формате. Да и вообще, возможно, в ближайшее время будут выходить только короткие ролики. И сейчас объясню почему. С дайджестом все просто. Во-первых, он состоит из блоков, про каждый из которых в отдельности точно можно рассказать за 1 минуту. Вторая причина заключается в том, что мне бы хотелось в дайджесте эти блоки объединить одной тематикой, но так собрать материал на это банально нужно очень много времени, а короткие видео позволят делиться находками и выпускать контент регулярно. Идем дальше. На канале никогда, разве что только в самом начале, не было таких низких показателей. И в чем кроется причина, я могу лишь догадываться. Для вашего понимания, на такие выпуски, как о Le Corbusier или про IKEA, 2 минуты готового материала – это 1 день работы. День, и нифига не 8-часовой. А в результате получаются ролики, CTR на которых, это соотношение кликов к показам и количество просмотров, ничтожно малы. Кого не виню и не жалуюсь, а просто делаю логический вывод, что что-то я делаю не так, а что я пока не понимаю. Поэтому буду рад любой обратной связи, конструктивной критике, идеям или это все то, что ты делаешь, если что, не конструктивная критика. Короче, буду думать, как сделать видео интереснее и над новыми форматами. А пока, скорее всего, будут выходить только короткие ролики. Да, дела. Ну ладно. Ну а теперь к делу. Когда я проектировал свой первый дом, то изучал подобную информацию, и найти ее в целом несложно. Но на всякий случай ловите гайд, как правильно подобрать смеситель к раковине. Как правильно подобрать смеситель к раковине? Первое. Расстояние между раковиной и изливом должно быть 15-20 см. Например, высота чаши 13 плюс минимальное расстояние 15, значит примерная высота излива 28. Второе. Длина излива рассчитывается исходя из размера раковины. Струя должна попадать примерно в середину, а не ближе к стенкам. Это значит, что длина излива должна составлять 1/2 длины раковины. Учитывайте расстояние между раковиной и центром установки смесителя, а также угол наклона аэратора. Он добавляет несколько сантиметров. Вот что в итоге у нас получилось. Я вообще фанат минимализма во всем. На мой взгляд, инженерные системы должны быть либо максимально скрыты, либо же стать частью интерьера. И уже давно в закладках у меня есть вот такое решение для системы вентиляции. Эту вентиляцию мы больше не используем. Одно из лучших решений – это магнитная теневая решетка, которая используется как для натяжного потолка, так и в гипсокартон. Как это выглядит? Это магнитная накладка на тросике, регулировка вентилятора и сам канальный вентилятор. А в готовом исполнении данное решение выглядит так. А недавно попалось решение, как красиво встроить розетки и выключатели в кафель. Так что ловите следующую находку. А вы в курсе, что из керамогранита можно сделать не только кнопку инсталляции, но и розетки и даже выключатели? Есть мастера, которые вырезают розетки и выключатели прямо из керамогранита. Смотрится это очень круто и минималистично. Такая электрика будет вровень со стеной и уж точно в цвет стен. Работа выполняется вручную и занимает немало времени. Контакт, если что, будет в описании к видео. А Дальше, как по мне, просто топовая находка для небольшого загородного дома. Опять же, возвращаясь к первому дому, который я построил, одной из непростых задач было найти стильную, лаконичную и компактную печь-камин. Мой выбор тогда пал на вот такую.
Но смотрите, какая красотка мне тут попалась. Ребята, сейчас покажу вам самый маленький в мире камин. Вот такая крошка, а может отопить весь дом. Представляете? Мощность 3 киловатта заменяет 3 радиатора. А цвет какой веселенький, желтенький. А вот тут, смотрите, бам. Просто так дверку не откроешь. Защита стоит. А поддон выдвинули, чтобы угольки не нападали. И теперь можно спокойно дверку открыть. О, а жар какой здесь. Обалдеть просто. Офигительное решение для домов, где мало места, а хочется живого огня. Ссылка также будет в описании. И поделюсь, возможно, для кого-то небольшим лайфхаком. Лично меня бесят дымоходы из нержавейки. И в интерьер они вписываются, ну, как правило, мягко говоря, так себе. Но я отлично понимаю, почему их выбирают. И здесь, безусловно, вопрос в цене. Но тут есть относительно недорогое решение. Да, хорошо окрашенные дымоходы из нержавейки или оцинковки стоят дорого. Но можно использовать эмалированные дымоходы. Да, эмалированными бывают не только тазики или кастрюльки, раковины или ванны, но также изготавливают и эмалированные дымоходы. Решение, конечно, компромиссное, но все же лучше, чем эти убогие, на мой взгляд, дымоходы из нержавейки. Идем дальше. И примерно об этом я говорил в самом начале. Я уже давно хочу сделать выпуск о применении стеклоблоков в интерьере и собираю для этого материал. Но на выпуск его пока недостаточно, поэтому лучше уж так. И возможно вы скажете, да чего мы тут не видели? Но такого, думаю, вы не видели. Так что досмотрите следующее видео до конца. Да такая прозрачная плитка стоит только на советских заводах, говорили мне друзья, но я их не послушал. И посмотрите в конце видео, что из этого вышло. Она совершенно недорогая и несложная в установке. А еще из 2 ячеек я решил сделать диспенсеры для мыла и шампуня. И только посмотрите, как в итоге эстетично это выглядит. Ванная комната стала похожа на выполненную в каком-то итальянском стиле. На мой взгляд, решение с диспенсерами ну просто гениальное. Напишите в комментариях, что вы думаете на этот счет, а я продолжу тему стеклоблоков. И думаю, вас не удивит тем, что из них делают светильники. Но я хочу поделиться ребятами, которые делают крутейшие светильники не только из стеклоблоков. Здесь вот она такая масштабная, конечно, должна зайти. Тут другая концепция, что это очень масштабно, очень дорого, сложно и долго. Башня не РТК, Санкт-Петербург, съемное дно. Сюда вставляется лампа с патроном, сюда вставляется с другой стороны провод, сюда накидывается кольцо, отлитое из пластика, которое потом в лабиринтике входит в пазы в самой башне. Защелкивается и, соответственно, башня не выпадает. Окна металлические, потом светятся. С лазерного станка приходят металлические рамки оконные, которые поверх вклеиваются. И коротко, что еще можно сделать из стеклоблоков? Конечно же, перегородки и вообще различные ограждающие конструкции. А вдобавок их можно еще и подсветить. В общем, поле для вашей фантазии весьма широко. Особенно, учитывая еще и вот такое решение. Ладно, буду закругляться, и напоследок вот вам пару находок из IKEA. А как это привести, вы уже знаете из предыдущего выпуска. Друзья, это был дайджест на канале Адель. Спасибо, что посмотрели. А на сегодня это все. И до новых встреч.